Встречаем нашу пресс-конференцию, слово надается директору Киргизского воднобудивного завода Коросту Евгению Федоровичу. Ну, я, в общем-то, в двух словах я уже сказал, не сказал о географии наших поставок. Это в основном, конечно, страны СНГ, вот, которые входили раньше в Советский Союз, Белоруссия, Казахстан, Россия. Экспорт у нас на сегодня за 13 год вот, 91%. В 2012 году был 96%. В основном, конечно, работа на их. Хотя есть заказы небольшие украинские, железные дороги. Вот. Но кроме этого мы работали и с Ираном, работали и с Кубой, то есть в разные определенные времена. Вот, работали и с Монголией, и с Китаем. В 90-х годах мы в Китай поставили около 3000 грузовых вагонов. Поэтому, в принципе, знаем стандарт других стран. Работаем на колею 1435 только на 15-20. Вот. Сегодня пытаемся э, освоить регламенты Евросоюза, меняются регламенты и стандарты таможенного союза. То есть мы все это отслеживаем, стараемся быть как бы на передовых позициях. Поэтому то, что вы посмотрели, эта техника в принципе соответствует мировым стандартам. И мы готовы к сотрудничеству. Если есть такое желание, пожалуйста, есть визитки, готовы передать вам, вы передадите своим своему бизнесу, и мы готовы принимать на нашем предприятии и организовать совместную работу. Если есть какие-то вопросы, пожалуйста, потому что мы в принципе в процессе нашли, говорили о нашей продукции, о нашем предприятии. Ну, я скажу, объемы выпуска у нас упали. Вот. Понятно, с какими событиями, но сегодня завод загружен где-то на 50-60%. Что это значит для рабочих непосредственно? сколько дней в неделю будет, будет? рабочий день? Рабочий? Работаем по 3-4 дня в неделю. Этот И... режим сохранится до конца? Ну, мы надеемся загрузиться. Но пока вот не, не, не совсем получается. Да. Я... Вы видите, что сегодня происходит на территории Украины, поэтому это мешает работать. Пожалуйста. Но ну, сегодня мы, в общем-то, выполняем заказы, даже несмотря на то, что такие отношения, все равно заказы с Российской Федерацией у нас есть. А внушает вам опасения эта нестабильность политическая? Конечно, внушает. Я думаю, что она всем внушает. Когда нет стабильности, это всегда плохо. Прошу представлять да, Прошу представлять из за информации. Информации. Парни, Скажите, пожалуйста, вам понравилось то производство, которое вы сейчас увидели? ваши впечатления. Могут ли эти вагоны или поезда, скажем так, ходить в Европе или в других странах мира? Конечно, я очень впечатлена этим заводом, потому что это современное производство. Тем более история завода 145 лет, она уже сама себя как бы представила и этим качеством, которое мы сегодня видим. и, конечно, и новый дизельный вагон. Так что я считаю, что уже здесь есть показ такой кооперации, потому что здесь работает польская компания совместно с украинской, немецкой компанией, чешской компанией. И, в принципе, результатом есть те вагоны, которые выпускает Крюковский вагоностроительный завод, который, в принципе, такого качества, которое можно поставлять без дивнира. Можно? Посольство Аргентины Елена Щенникова, скажите, в структуре экспорта у вас, вот мы видели, есть пассажирские вагоны, грузовые вагоны, в процентном соотношении спрос сформирован каким ну, образом? Сегодня основное, конечно, это грузовые вагоны. Вот так, 70% на сегодня. А остальное это транспорт социальное отношение, как мы его называем. Це вагони метро, пасажирські і ескалатори. Якщо можете уточнити, серед грузових вагонів, зерновози, под... ну, видели на ну, складні. Стенде... Сьогодні, сьогодні мы, от, у нас на прозводці стоять зірновози, зімновози і критики Это Сьогодні ми выполняем контракти для Казахстану, и для Росії. Олена Ліпушко, громадське телебачення. <клес> за інформацією, яку ви подали за перший квартал цього року, ви не випустили жодного пасажирського вагона. Есть альтернативы, чем бы их заменять там это вот, если их ну, вот мы не показали проект это на тех же площадях, которые мы пускаем пассажирские, мы сегодня делаем модернизацию вагонов метро. Это есть замена. Так на них есть спрос на эти вагоны? Мы 95 вагонов мы делаем за Киевском метрополитеном. У нас есть контракт на пассажирские вагоны с Беларуси сегодня. Ну и надеемся, что будет украинский заказ. То есть об этом сегодня идут переговоры. На пассажирские вагоны. Насколько модернизация вагонов метро у нас продолжится Киев, Харьков и ну, это, есть какая-то перспектива? Это зависит, во-первых, от финансирования, вот, но а во-вторых, чтобы вы понимали, модернизация этих вагонов, это идет за Ки по Киевскому соглашению, за зеленые деньги. Это сто процентов японцы финансируют весь этот процесс. Поэтому вот, то есть, будем так говорить, было обеспечено финансирование, поэтому появился этот проект. Вот. Насколько сегодня сложно с деньгами и в Киеве, и в Днепропетровске, и в Харькове, то пока вот в этом году заказов по метро от этих метрополитенов нет. Спасибо.